Готов еще один камин из кирпича ручной формовки. Кирпич кропоткинский, цвет шва бежевый, кладочный раствор основит. Портал камина 1,10 м. Еще сделал приток воздуха с улицы, к нему же задвижку. При надобности можно будет открыть. Установил шибер, опять же для регулировки сечения дымохода. Подрозетники установил для телевизора. В общем, как-то так.